Мої вітання усім глядачам. В ефірі програма Позиція говоримо про законодавче забезпечення врегулювання конфлікту на Донбасі. І сьогодні у нашій студії народний депутат України Сергій Куніцин. Пане Сергію, вітаю вас. Добрий. День. Цього тижня головна увага парламенту була і продовжує бути прикутою до проблем Донбасу, зокрема і соціального забезпечення військових. Але перше питання до вас такого міжнародного масштабу, президент України спільно з канцлером Німеччини заявили про те, що скликають зустріч нормандської четвірки на рівні глав МЗС, що має стати предметом на вашу думку цієї розмови, цієї зустрічі. Головний питання це виконання мінських соглашень, наскільки я розумію. Сейчас многие поддают критики те законы, которые мы приняли позавчера на сессии парламента по Донбассу. Но для меня самый главный показатель это истерика России. Раз Россия истерит и кричит о том, что законы надо отменять, о том, что Украина нарушила Минские соглашения. Это означает, что мы идем значит, мы означаем, а для вас принятые парламентом нормы є в рамках минских домовленостей? Ну безусловно. они в рамках минских соглашений если их прочитать там дорожную карту и трехстороннюю группу там то там и, и написано когда что 15 февраля там начинается перемирие от тяжелой техники я так понимаю позиция украины заключается в том без укоснительном исполнении свои, своих обязательств то что там россия или сепаратисты не выполняют это их проблема мы в глазах международного сообщества наших партнеров от которого мы серьезно зависим Начинає від політичних рішень і заканчиває фінансовою допоможю очень серйозно этой від тієї ми об'язані сповняти в глазах міжнародного сообщества бути надежним політичним партнером. Щоб зрозуміти критику з іншої сторони, от на вашу думку, чого очікувала офіційна Москва чи самопроголошені республіки? Вони очікували якогось особливого статусу. На сьогодні такого статусу немає. Но они, наверное, надеялись на то, что там все останутся Захарченки-Плотницкие, останутся, как бы там, сформируются из тех, кто убивал украинских солдат, народная милиция, и, и Украина пойдет на, на уступки. Хватит, и так уже э, откусили у нас после всех этих соглашений, там и Дебальцева, и другие участки, и вчера уже Северский Донец перешли. Поэтому, знаете, кто хочет решить проблему, ищет средства, кто не хочет ее решить, ищет причину. Они ищут причину. Оці відкушені, відкушення, як ви сказали, ділянки, зокрема Дебальцеве, вони входять до переліку тих міст, тих населених пунктів, де буде здійснюватися оце особливе місцеве самоврядування. Ну наскільки мені там в приложении Дебальцево Але Ми всі понимаємо, да, це складна ситуація, тому що ви знаєте, що произошло в Дебальцево. Я, кстати, три дні тому повернувся з Донбасу, ми ветерани афганці Депутаты Андреевский, я, значит, там брегенец, там Крутий, мы э, были там несколько дней. Да, самая мы, мы были в Краматорске, в Славянске, в Артемовске были, в Солидаре были, под счастьем были. Э, вот, встречались с нашими военными, с местным населением. С нами работала группа контингент наша афганская, э, давали концерты людям, раздавали гуманитарку, награды давали свои афганские, поддерживали наших э, военнослужащих гуманитарку отвезли, продукты питания. В Артемовске к нам зам мэра подошла, говорит, у нас тут детский дом, дети голодные. Так у нас там все, что было, там картошка, там лук и так далее, несколько мешков мы детворе отдали, даже отдали те продукты, что для себя брали, потому что детей жалко. Соціальних проблем дуже багато. Да, дуже багато да. З приводу от, особливого порядку здійснення місцевого самоврядування, як, на вашу думку, це виглядатиме на практиці? Що, що саме відбуватиме? Ну, ви ж скажіте, зараз там Тимошенко, там Ляшко піддають критики такої, знаєте, нищівної, як то кажуть, ситуації. Ну, говорять, від но, здачі до но, замороження конфлікту. В будь-якій щоб... війні є два виходи: Либо продовжувати воювати і вбивати друг друга, либо шукати виход. к окончанию войны. Ведь любая война рано или поздно заканчивается. В войне победителей не бывает, бывает меньше пострадавших. Поэтому гибнут люди с двух сторон. Поэтому, насколько я понимаю, методология такая, что оттуда должны уйти российские войска, должны выйти незаконные вооруженные формирования, вывести из техника. Потом по вот этим законам, особым законам под наблюдением ОБСЕ, там должны пройти выборы местные. Потом по согласованию с Киевом должны быть назначены силовики, там, прокуроры, судьи, милиционеры там, и так далее. И с 1 января Украина, после того, что произойдут выборы, на основании Украинской конституции, украинских законов, мы должны взять под контроль границу с Российской Федерацией, там должны стоять украинские пограничники. Вот это если, называется... если этого не произойдет, значит не будет Украина идти никакие уступки. Ви перерахували пункти, які по суті є мінським планом, мінським да. домовленостями. Чи вірите ви у повне його виконання цього мінського плану? Ну, знаєте, я сам в Афгані воював, можу вам сказати, що ми ж теж там переговори вели з душманами і так далі. Ну ніколи не було. візьміть будь-який конфлікт, візьміть Югославію, не знаю, там Ірак, що угодно, або там ізраїльський палестинський конфлікт. Сколько вже этих переговорів? Не бывает такого, чтобы сели, договорились после и того. Все что... шло Да, и планом. все пошло по сценарию. Может быть, еще будут соглашения Нормандской четверки, наверняка, там, Минские соглашения, и Будапештские, там, Женевские, я не знаю, и так далее. Но надо двигаться. По крайней мере, когда долбят там, президента, долбят, условно говоря, соглашения. Я говорю: послушайте, мы 2508 военнопленных освободили. Каждый пленный – это семья, это судьба. Две с половиной тысячи человек освободили. Представьте себе, там осталось вроде бы 500 человек, а было бы три тысячи. Это три тысячи как бы семей мучилась и страдала, над ними там издевались, мы знаем, какие там условия. По крайней мере, уже ради этого стоило подписывать, и все-таки меньше стреляют, и все-таки меньше стреляют и, убивают людей. Звернение Верховной Рады до ООН и с приводу миротворчего контингента, на вашу думку, может быть реализовано на практике? Но у нас нет другого пути, мы должны поступательно двигаться вперед. Мы обратились, уже ОБСЕ и ООН получили эти документы, уже совбез должен рассмотреть там эти вопросы. Поэтому я вам хочу сказать, надо, надо делать что-то. Мы вот, когда были на Донбассе, мы встречались с донецкими афганцами, с теми, что с той стороны, там, руководители областной организации украинских афганцев. Мы в Краматорске провели полночи с ними в переговорах, вы сказали тоже, ребята, давайте мы выступим миротворцами, давайте соберем ветеранов Луганской войны, пусть вы приедете оттуда, мы приедем отсюда. Надо мы приедем в Донецк, надо мы приедем в Луганск. Давайте сядем и проведем э, некий форум э, под эгидой, так сказать, условным названием рабочим, там, закончим войну. Может быть, пленных освободим под это дело. Самое интересное, что они с этим согласились. И потому что э, ну, надо безумие это кровопролитие останавливать. Поэтому все Средства хороші, що можуть же делать президент, що можуть делать військові, дипломати, що можуть ветеранські організації общественно, треба йти по цьому пути. Також хочеться звернути увагу на вашу законотворчу роботу. Ви є співатором та автором багатьох законопроєктів, зокрема щодо соціального забезпечення і військових. От в умовах вкрай обмеженого державного бюджету чи знаходиться чи знаходиться можливість фінансувати ці статті. Ну, мы должны просто выделять главное. Слушайте, мы, мы пошли уже на все. Да? Мы, депутаты, отменили все там, свои льготы, там, бесплатный проезд понизили даже мы. Да? Может быть, это не, не миллиарды, как говорят, но когда в стране война, нужно людей, которые защищают родину с оружием в руках, им нужно помогать. Потому что масса покалеченных, масса контуженных. Для, для них проблема социальной реабилитации – катастрофа. Мы 30 лет с Авгана сами такие выходили. У нас не было реабилитационных центров. Сейчас их надо создавать. Мы вот ветераны работаем сейчас там с компанией Лисот, встречались с послом Израиля несколько раз, потому что в Израиле 60 лет воюет, у них есть сеть реабилитационных центров. Они готовы помочь нам в Киеве такой центр создать, обучить специалистов, помочь с оборудованием. Поэтому надо изыскивать ресурс и помогать этим людям, потому что, можете себе представить, десятки тысяч ребят возвращаются опаленные войной. Если мы не будем заниматься ими, ими займутся Ті, хто захочет вистроїти п'яту колону, і дати людям, які вибачте, на війні стріляли і навчились якби воювати, дати людям то, що не даде держава, для того, щоб вони пошли валити цю державну власть. вчора. На розгляді одного з комітетів саме було, було це питання: що Україна має як держава забезпечувати повністю і лікування учасників АТО, і протезування, і обстеження. От наскільки багато цих людей наскільки багато коштів на це потрібно. Ну, всякие но, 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 но вы сами посчитайте, что если у нас по официальной статистике более полутора тысяч погибших, а их, а их больше, потому что там без вести пропавших очень много, это считай, что погибшие, если у нас там около пяти тысяч раненых только военнослужащих, да, можете себе посчитать, сколько тысяч людей? А и очень много на войне людей, которые там, знаете, там мелкие царапаны, контузии или там контузии после обстрела градами. У них сегодня они еще, может быть, молодые и здоровые, завтра все начнет вылазить. Поэтому статистика сложная, она может быть посчитана только тогда, когда закончатся боевые действия. Но на это нужны миллиарды гривен. Я думаю, вам точные цифры сегодня никто не назовет, пока идет текущее финансирование. Яким чином це от потрібно вирішувати на майбутнє, якщо Україна по суті ну, в цьогорічному бюджеті не здатна це виконати? Чи можливо започаткування якоїсь державної програми саме під ці потреби? Ну, президент же підписав указ. Вчора його Ковальчук замолова адміністрації озвучив, і там дано поручення розділити учасників бойових дій, АТО, і учасників війни. Да? Тобто тих, хто непосредственно воює, або тих, хто там забезпечує, там тиловики там, командировочні. Розділити і там дано поручення Кабінету міністрів таку програму соціальної реабілітації е, підготувати і утвердити. Так що я думаю, що на ближайше време з'явитися. Також декілька законопроєктів вашого співавторства стосується державних нагород та особливих пенсій. Про що йдеться? Про їх обмеження, зокрема щодо державних нагород і оцих особливих пенсій. Ну так, да, ми що цієї категорії. Мы действительно там по э, стараемся привести к общему знаменателю все пенсии. Не, не могут быть элитных пенсионеров и не элитных пенсионеров. Другое дело, что, допустим, когда принимались социальные законы по изменениям в бюджет носились, мне удалось отстоять, как зам зампредседателя комитета по социальной политике, чтобы э, не трогали специальные пенсии по участникам боевых действий, инвалидам войны и семьям погибших. Потому что эти люди и так воюют или воевали за родину, раненые, контуженные или семьи погиб, потеряли кормильцев там, или детей, э, а мы хотим забрать у них еще и пенсию, э, сегодня люди и так концы с концами сводят, хотя бы эту категорию защитить. Поэтому речь идет о том, чтобы все были поставлены в равные условия. Сегодня есть элитные пенсионеры и есть обычные пенсионеры. Задача, ну, то же самое касается и, и государственных наград, э, там тоже надо разобраться. Э, я вам приведу такой пример, что вот у нас четыре героя Советского Союза, афганца осталось. Один не меня был командиром разведроты, в Киеве, Валерий Ча, живет, у него там двух ног нет. Он там получает за звание героя какие-то 300 гривен, а, вот, а, а там герой Украины получает 10 тысяч, понимаете. Ну, ну, несправедливая ситуация, поэтому то же самое, как касается и сегодняшней ситуации. Поэтому нужно и в части тех, кто получил, получил государственные награды, э, привести в порядок ситуацию с социальной защитой. На завершение, очень коротко пожалуйста, в рамках вашей комитетской работы, какие ключевые питания на наибольший час стоят? Ну, у нас комитет такой сложный, потому что у нас э, по 35 законов на комитете, потому что все законы касаются социальной защиты. Вот. Мы продолжаем заниматься регулированием социальных вопросов для людей, которые находятся в зоне конфликта, потому что есть проблемы с получением пенсии и пособий для беженцев, для пенсионеров, которые живут на оккупированной территории. Масса социальных вопросов, которые требуют регулирования пенсионного, социального законодательства. ветеранського законодавства і так далі. Тому повірте, що у нас там гуманітарна допомога всю шубто роботи да. на початий край. Да. Дуже дякую вам, пане Сергію, за цю розмову. Нема за що. Глядачам Нагадую, що гостем студії був голова підкомітету з питань державної політики у сфері соціального захисту громадян, народний депутат України Сергій Куніцин. Залишайтеся з парламентським і далі.